кому-то нужен камин, как говорят многие мои клиенты, для того, чтобы просто любоваться огнем. Таких покупателей довольно много. Есть другая существенная часть клиентов, которые желают получать тепло. И здесь уже начинается определенная развилка ситуации. Либо требуется теплом отопить лишь одно помещение от данного отопительного прибора, будь то печь или камин, или же отопить целый дом. А также очень важно понять, какого типа этот дом. То есть, например, это может быть загородный дом постоянного проживания, это может быть дом периодического проживания, ну, как, проще говоря, дача. В целом целесообразно обратить свое внимание и на такие непраздные моменты, как, допустим, несущая способность полов дома, наличие или отсутствие фундамента. Все эти обстоятельства предопределят выбор. И, соответственно, если у нашего клиента стоит задача ставить декоративный камин в городе, это возможно. В ряде случаев на это можно получить необходимые разрешения. Вот. Мы подбираем оборудование такого рода, которое будет компактным, будет давать мало тепла, потому что в помещении с центральным отоплением тепло чаще всего не требуется, и простое любование огнем может превратиться, по сути, в сауну в гостиной. Если речь идет о доме периодического проживания, могут потребоваться приборы, которые требуют за короткий период дать очень массированный, мощный выброс тепла и быстро прогреть помещение. Любой дачник, приезжая вечером в пятницу на дачу, он хочет, чтобы уже этим же вечером стало тепло, а не в субботу и не к воскресенью. Это один тип оборудования. Если мы говорим о человеке, который проживает в доме постоянно, и более того, он работает и может обратить свое внимание на печь, камин, положить в него дрова и протопить, чтобы получить тепло не чаще, чем раз-два в сутки, это другой тип оборудования. Этот клиент не сможет топить в течение всего дня, делая закладку, например, там, в середине дня дров. Ему нужно сделать это утром или вечером, желательно вообще один раз в сутки. Это тоже отдельный вид оборудования. И кроме того, есть люди, которые хотят поставить камин, который будет нести двойную функцию. Например, когда все нормально, когда работает котел, есть электричество, он будет использоваться только как декоративный или как аппарат поддержки. Что это значит? Допустим, если в доме существует неэкономный вид топлива, например, электрический котел, дизельный котел, эти виды энергии сейчас не очень дешевые и совершенно несопоставимы со стоимостью дров. Часть наших клиентов поступает таким образом. Используя свой основной котел, в свободное время производит протопку печи или камина, получая дополнительную энергию, тем самым просто экономя на счетах.